Так, заехал к нам старенький грузовичок. Долго в очереди 2 недели стоял. Вот время появилось, загнал, забрал. Точнее послушал. Шума уже, который до этого был, уже нету. Но мотор немножко работает шумновато как-то. Решили, сказать, крышку глянуть, убедиться, потому что звук был в районе крышки примерно. Такое все грязное. Ну и причина звука. Вот такая вот прекрасная регулировочная шайба, которая должна быть не сквозная, должна быть целая и должна быть толстая. Судя по всему, клапана сели уже настолько, что уже съела. Будем снимать голову.